Баффи. Спайк. Кто это? Он. Это ее... Бывший. Я хотел тебе дать то, что ты заслуживаешь. Они вложили искру в меня, и теперь она обжигает. Твоя душа. Ты получил душу обратно? Как? Почему ты сделал это? Почему человек делает то, что не должен? Из-за нее, чтобы быть ее, ты использовала меня? Да. Конечно, ты мне это говорила. Я все-таки этого не понимал. Ты ненавидела сама себя и выплескивала это на меня. Ты понял это только сейчас? Я понимаю тебя. Не бросай меня. Стойте здесь, помоги мне. Спайк, нет! Я вспомнил. Она нужна мне. Я не могу лишиться души. Ничего не выйдет. Я убью и чувствую. Спайк, я здесь. Чип снова дурит. Ты должна убить меня. Ты никогда не встречалась со мной настоящей. Ты в порядке? Несколько царапин. Давай посмотрим. Нет, это... Спайк. Все будет хорошо. Ты встретился лицом к лицу с монстром внутри тебя. И ты устоял. Ты рисковал всем, чтобы устоять. Да. Ты можешь не видеть это, но я вижу. Боже, нет, только не сейчас. Спайк! Этот чип мы можем починить его или удалить. У нас был выбор. Либо починить, либо вытащить. Вытащили чип? Да. Хорошо, выглядит. Все хорошо. В руках так медленно. Ты должен остаться, мне нужен. Правда. Я просто не готова к тому, что тебя не будет рядом. У Баффи и Спайка были какие-то отношения. Почувствуйте огонь между ними. Когда я говорю, что люблю тебя, это не потому, что я хочу тебя. Это ничего не значит. Спайк, не нужно это остаться. Конечно. Просто обнимать. Я видел твою доброту и силу. Я видел лучшие и худшие скрижи. Ты единственная, Баффи. Я никогда не был близок. Менее всего к тебе. Все, что я делал, было... Я обнимал тебя, смотрел, как ты спишь. И это был лучший ночью в моей жизни. Я напуган. Не стоит. Ты была со мной? Была. Высокий темный сик. Ты его чуешь? Да, я же вампир и вижу неплохо. И разглядел, как вы целовались. Это было приветствие. Ангел сказал, что амулет предназначен для воителя. Ты здесь не останешься. Ты не сможешь откупиться от меня бусами и разговорами. Я не позволю тебе швырять меня туда-сюда, как резиновый мячик. Знаешь, у меня есть гордость. Я понимаю. Не понимаешь, ведь вся эта моя гордость лишь чтобы пустить пыль в глаза. Слава Богу. Я люблю тебя.